Если кому-то из учеников понадобится с кем-то поговорить, у нас есть психологи. You the new girl? Ого, это что, кнопка? Нет. Ты можешь что-нибудь из этого перевести? Поговорить? Это слово также может означать призвать мертвых. Давай, детка, я тебя умоляю. Сделай это. Пожалуй, я воздержусь от свистка, призывающего призраков. Слушайте, вы это слышите? В день твоего рождения рождается и твоя смерть. Если ты услышишь предсмертный крик, смерть неизбежна. Алло? Нам сказали, что на табличке написано «Призови мертвых». На табличке написано «Призови свою смерть». Наша будущая смерть охотится за нами. Нам нужно найти способ ее остановить. Смерть не остановить. Я не позволю ей забрать тебя. У вас мало времени. А что, если я не хочу умирать? Значит, тебе не стоило рождаться. Counselors available if any student needs someone to talk to.